Сегодня мы с вами обсудим одну интересную тему жизни в Аргентине. Как так получилось, что Аргентина за один год превратилась из самой дешевой долларовой страны в Южной Америке в самую дорогую долларовую страну в Южной Америке и одну из дорогих вообще в долларовом отношении в мире. В некоторых позициях цены превышают даже европейские цены. Кофе, по-моему, есть только вообще одна страна, которая выше имеет цену на кофе, за чашечку кофе заплатить, чем Аргентина. Мы сегодня прогуляемся с вами по городу Буэнос-Айресу. Я вам буду больше показывать город. Таким образом вы сможете наблюдать за жизнью в нашем городе и обсуждать эту тему. Это район Онсе. Здесь в основном оптовики продаются, в основном. Сюда приезжают со всей Аргентины, часто покупают вещи и развозят по всей Аргентине, и потом продают в своих маленьких магазинчиках, там, в провинциях где-то. Ну, одним словом, я к чему это сказал? К тому, чтобы вы не удивлялись, если видите, что, видите, тянут целые клунки товаров из этих магазинов. Но этот район небольшой, сейчас мы пройдем, и плюс это даже не центральный, как бы, не центральная улица, это райончика, где опт. Но мы будем обсуждать эту тему. Значит, так как я раньше много раз рассказывал о том, что в Аргентине в долларовом отношении жить очень дешево, буквально 2 года назад, 3 года назад в моих видео я рассказывал о том, что если вы зарабатываете за рубежом, получаете доллары, фрилансеры, вы еще кто-нибудь, то уже при наличии $1000 вы просто живете здесь прекрасно в стране. Вы сможете, да не знаю, 3 человека квартиру снимать, там еще что-то питаться, еще можете оставаться будет. Теперь, после прихода нового правительства и после того, как прошло год его правления, 1,5 почти, значит, все изменилось. Теперь, если вы получаете в долларах эту 1000, вы никто, и, как говорят, вам не хватит на жизнь. Вам надо получать от 3000 и больше. Так как сюда очень много едет сейчас переселенцев, эмигрантов, это очень популярная страна, за войны стала, подальше от этого бардака люди едут. Соответственно, многие хотят знать о такой ситуации. Как так получилось, да? Потому что раньше так жили хорошо в долларах, а теперь так плохо в долларах. Раньше всегда у нас было 2 курса, не всегда, но в основной массе всегда было 2 курса доллара. С тех пор, как пришли кишнеризм, у нас было 2 курса доллара. Это был официальный и неофициальный, и они очень сильно отличались в несколько раз буквально. Значит, когда вы получали доллары за рубежом, вы их могли поменять по неофициальному курсу и получить много денег. А всякие товары, услуги и все остальное платилось по официальному курсу. И в конечном итоге у вас хватало, вы могли за доллары купить очень много товаров, оплатить много услуг и все такое. Вот это то, что было всегда. Вроде бы считалось, почему это держалось, было СЭПа, оно, кстати, и сейчас есть, то есть на покупку в банках долларов запрет. И из-за этого запрета всегда держалось несколько курсов доллара. Бывало такое, что даже было до 7 разных курсов доллара. Одни для налички, другие там для каких-то еще товаров, третьи еще там свой курс доллара для того, если вы путешествуете. И все в таком духе. Так что люди покупали. И вот на этой разнице очень сильно нагревались. И правительство, конечно, нагревалось на этой разнице, иначе бы оно не придумало эту всю разницу. Ну и, конечно, кто получал доллары, тот нагревался. Теперь же, одних из принципиальных моментов, которые обещал нам наш нынешний правитель, это то, что он остановит инфляцию. И вот для этого он кинул все. И первое, что сделал, это поднял очень сильно государственный курс доллара. Поднял до такой степени, что он почти не то, что как в несколько раз, а вот, допустим, был там $1200 или 1300, 1400, он сразу поднял там из 300 до 900. То есть раза в 3 бахнул, поднял курс, и, соответственно, все понеслось. Что понеслось? Наши
как говорят, вот эти все магазины там и все, производители чего-то, или какие-нибудь компании сервисные, которые там свет, газ, вода, они же ведь тоже сразу подняли цены. И так как у нас сказали, что рынок нынче свободный, цены они подняли даже не в столько раз, сколько доллар поднялся официальный, а подняли, сколько захотели. И бесконечно это продолжается. Соответственно, инфляция в первый год правления нового правительства произошла 100%, больше чем 100% поднялось все. И то это по официальным данным, по неофициальным она поднялась еще больше. Получилось, что цены очень сильно выросли. И с одной стороны, это помогло, что вот подняли такую ставку доллара, и со второй стороны объявили типа бланкео де динеро, то есть отмывание бабла. Ну, оно так прямо вот и переводится, отмывание денег. То есть, если у тебя были спрятанные дома какие-то твои доллары, где ты взял, никто тебя не спрашивает, ну, до определенной суммы ты мог понести их в банк, положить, и теперь, соответственно, как бы они становятся легальными, то есть они будут отмытые. Это не было... Это не было каким-то изобретением супер-пуперским этого правительства, это делалось уже несколько раз в Аргентине, уже и другими правительствами это тоже делалось. Соответственно, получается так, что многие люди там что-то написали, очень большая сумма, понесло свои доллары, спрятанные дома под подушками в банки, и это наводнило снова долларами как бы банки. Соответственно, как бы, когда много несут долларов, цена на них падает. И это удерживало курс того, чтобы доллар не рос. Как бы тот нелегальный доллар не рос в цене. И получается, что курс между... у нас голубой доллар есть и государственный, blue, и обычный официальный. Значит, вот этот курс, разница маленькая между ними. Но это все создано искусственно. Теперь будем обсуждать, как это влияет и все ли так хорошо в нашем государстве. Значит, народ в Аргентине привык, что на всякий случай цены всегда надо поднимать. Всегда. Соответственно, плевать на то, что там рассказывают все, как говорят, государственные структуры, всякие статистики и все остальное, потому что всегда статистика, как и телевидение, работает на то правительство, которое сейчас, как говорят у нас, правительство де турно, то есть которое сейчас занимает пост, которое сейчас правит. Придут другие, будут другие статистику показывать. Пришли эти, будет эта статистика показываться. И вот что получается. Народ поднимает цены, потому что им не хватает. И цены растут, растут и растут. С одной стороны, нам начинает рассказывать с телевизоров о том, что, смотрите, говорит, как стало хорошо. Теперь аргентинцы начали получать много. Почему? Потому что официальный курс вырос там 3 раза. Соответственно, как бы и зарплаты, и все начинают поднимать. И вот чем хвастается правительство? Тем, что аргентинцы стали получать больше. То есть, к примеру, они там получали раньше определенную сумму и могли по этому курсу купить там $200, то теперь они за такую же сумму в песах могут купить, к примеру, так как доллар подешевел, они могут купить больше долларов. И, соответственно, вот говорят, смотрите, аргентинцы начали в долларах больше получать. Но есть маленькое но. А маленькое но состоит в том, что никто не хочет говорить, что в это время инфляция и цены поднялись гораздо больше, чем аргентинцы стали получать в долларах. И выходит такой фокус. То есть, вроде бы ты больше начинаешь получать, а вот уровень жизни у тебя увеличился или нет, при том, что ты начинаешь получать больше. Нет, уровень жизни твой упал. Потому что даже при том, что ты получаешь больше, купить ты можешь меньше. Цены выросли баснословно. И выросли не до того уровня, что, к примеру, выросли и остановились, потому что все такие хорошенькие. Нет. Они выросли до того степени, когда уже становится магазин, скажем так, или какая-то фирма на грани того, что если она еще чуть-чуть подымет, то она просто ничего уже не будет продавать. Потому что люди просто не смогут покупать. И вот это уже начинает останавливать цены. А не потому, что там какие-то экономические фокусы, экономические верные там решения правительства. Нет. Просто люди начинают нищать,
даже при том, что получают больше, купить могут меньше, оплатить могут меньше за свет, за газ. Надо платить бешеные деньги, надо платить за продукты бешеные деньги. Они начинают меньше покупать в магазинах мясо. Раньше при такой как бы другой жизни, там они покупали на праздники чуть ли не целого поросенка, когда с друзьями там собирались и готовили его там на своих мангалах и всем таком. Теперь же лазят и смотрят, где подешевле, где поменьше, какой-то кусочек можно найти. Соответственно, если тут две стороны одной монеты. С одной стороны, это та сторона, которая рассказывает статистики, правительство и все остальное. Это они упоминают только о том, смотрите, как бы цены перестали расти. Но они не упоминают, почему они перестали расти. Потому что у людей нет денег ни черта покупать. И они просто уже перестанут покупать. Они рассказывают, что вот смотрите, теперь аргентинцы получают больше. Да, аргентинцы теперь получают больше. Но они теперь могут купить меньше, эти аргентинцы. И это тоже замалчивается. Теперь, кто еще пострадал от таких вот манипуляций этого всего доллара и всего остального? То есть, кто приобрел, кто пострадал. Начинает рассказывать вам с телека, что теперь аргентинцы поехали, так как теперь тут дорого, но в Бразилии дешевле, там дешевле, к примеру, отдохнуть в Бразилии, чем отдохнуть в Мар-дель-Плате. В некоторых ситуациях так и есть теперь, в связи с тем, что доллар стал такой. И начинает показывать, смотрите, сколько аргентинцев теперь поехало за границу. Но умалчивают вторую сторону этой монеты. Зачем они туда, поехали? Они не поехали туда, чтобы отдыхать и тратить бабки. Они поехали туда, чтобы накупить дешевых товаров, привезти потом с отпуска дешевых товаров и еще попытаться их продать и отбить те деньги, которые они потратили. То есть это получился такой туризм, как, помните, когда-то туризм там, не знаю, в Польшу с сумками. Вроде бы с одной стороны ты турист, ты в Польшу поехал, да, а с другой стороны ты поехал туда с клунками, порастоять на базаре, продать, заработать денег, вернуться и хоть что-то приобрести. Вот такой же туризм теперь аргентинский. Хотя с телека вам об этом рассказывать не буду. С телека вам будут рассказывать о великих достижениях, как говорят, великих экономистов, которые сделали такое. Кто еще сильно пострадал здесь? Я не беру там этих, как бы, мигрантов, там все это. Каждый из них сам решает свою ситуацию. Я беру в общем. В общем, еще пропал туризм. Такой туризм, который был, когда раньше ехали в Аргентину, здесь аргентинцы все продавали, торговали. Туристы валом бегали по микроцентру, по Риколете, по 5-му, по 10-му, по всем районам туристическим. Теперь такой туризм сюда очень сильно ограничился. По одной простой причине, что здесь все очень дорого. Нахрена ехать сюда, если можно поехать в Чили, если можно поехать в Бразилию и гораздо меньше потратить денег и также отдохнуть, или еще, может, в каких-то местах и лучше. Это, опять же, теперь, то есть туристическая отрасль явно в этом вопросе пострадала. Еще кто пострадал? Производство. Производство и выпуск всяких товаров аргентинских. Они стали дорогие, все комплектующие для производства стали дорогие для производителя. А тут нету такого, ну, может и есть что-то, но в основном нету такого, чтобы все прямо вот аргентинское с нуля, с самого первого гвоздя до последней, так сказать, детальки, все было аргентинское, и он производит. И теперь они стали, так как им надо покупать все запчасти, станки, и все дорого и задорого, и это все очень дорого, они стали неконкурентно способные. То есть тоже производство и этом валится. Вот и думаем, кому теперь выгодно, кто на этом выиграл. Кто отмыл бабки, выиграл. Правильно? Кто до сих пор не хочет давать, чтобы курс стал, хоть и это было одно из первых обещаний, что снимем СЭПа, то есть запрет на покупку официальных долларов, до сих пор под любыми нажимами этого не делает. По одной простой причине, что если они снимут запрет на покупку этих долларов, их не удержать. Теперь, все доллары, которые поступили в казну аргентинскую, как вы думаете, куда делись?
То есть я в плане того, что все эти доллары уже используются на сдерживание роста от этого доллара. То есть их надо постоянно продавать для того, чтобы показывать, что на рынке много продается долларов и цена не растет. Плюс, опять же, как останавливали инфляцию и курс доллара, о чем тоже мало кто говорит. То есть все говорят о великих достижениях, но никто не говорит о реальных достижениях. Это в том, что раньше мы всегда возмущались тем, что нам разрешалось как бы по официальному курсу купить только $200. И все бегали, покупали по неофициальному курсу. Вот. Но тогда людей заботила эта тема, что вот только $200 можно купить по официальному дешевому курсу. А теперь людей заботит другая тема. Что теперь, раньше у них было на покупку этих $200, их возмущало то, что они не могут купить больше. А теперь их заботит другая тема. Они бегут и меняют эти доллары, которые когда-то купили. Почему? Потому что их заботит тема, что они теперь при этих ценах, даже при этих высоких, как бы считается, зарплатах, но цены настолько больше и настолько выше, что им не хватает вообще прожить до конца месяца. И они больше продают долларов, чем покупают. Они теперь не покупают $200, они теперь продают 400 из того, что, к примеру, когда-то накупили. Потому что не могут на этих ценах дотянуть до конца месяца при этих повышениях. Вот это тоже очень сдерживает еще рост неофициального доллара. Потому что у людей нет денег его покупать. Тупо. То есть у вас выгребли с карманов, вас оставили, как говорят, нищими. И помните этот анекдот еще? Да, он не анекдот, говорит, что такое свобода для собаки. Это типа миску отодвинули, цепок укоротили и гавкай сколько хочешь. Вот что-то подобное и здесь происходит. Так что, чем закончится, не знаю, посмотрим. Но чаще и чаще начинает, конечно, появляться. Раньше удивлялся, почему не появляются всякие манифестации, все. Но теперь я вижу, начинает появляться. Сегодня я должен был обслужиться в одном центре с пластиковым хирургом. Тут мне кое-что делал. И он на Конгрессу находится, этот центр медицинский. Вчера прислали мне сообщение, что он закрыт и не будет сегодня открываться, что надо идти в другой центр для того, чтобы из-за манифестаций, которые сегодня там ожидаются. И ожидаются очень крупные. И студенты, и, конечно, Бара Браво, и все подряд. Прошлую среду было тоже дикие такие манифестации, скажем так. Я не поддерживаю эти манифестации, которые произошли в прошлую среду, по одной простой причине, что под видом пенсионеров там начали, знаете, как заводим, что это пенсионеры пришли на забастовку, потом туда подбегает, как говорят, инчи футбольные, начинает сжечь машины и все остальное, бить, кидать камнями. Это уже там пенсионерами и не пахнет. Что-то подобное, думаю, будет и сегодня. Во всяком случае, там очень сильную уже структуру полицейскую готовят к встрече манифестантов, которые сегодня тоже среда, и сегодня типа обещают пойти. Но факт в том, что, как говорят, уже надоедает, начинает надоедать. Я не говорю, что правильно там палить машины, или там бить полицейских, или наоборот. В принципе, при любой вещи это неправильно. Но факт есть факт. Такие уже начинают тоже существовать. Раньше это часто, кстати, было. А теперь как бы все ждали. Вот сейчас нас подтянут. Сейчас мы тут экономически расцветем. Сейчас время идет, а сейчас не наступает. Так что хотел вам рассказать, а как вы считаете, это феномен офигенный, как бы аргентинский, или это ни хрена не феномен? Я вот приблизительно рассказал одну точку зрения, то есть чего так стало с точки зрения того, как расскажут вам по телеку и покажут статистику, и с точки зрения простых людей, которые чувствуют это на своей шкуре, а не так, как чувствует статистика и рассказывают. Так что, народ, обсудили немножко. Сейчас, может, еще какую-то темку затронем. Мне надо занести кое-какие
результаты моей вот этой вот штучки, которую мне тут зашили, вырезали. И зайти тут в один центр. Я решил пройтись пешком и заодно вам поснимать город. Сейчас посмотрим какие-нибудь еще вещи. Ну, видео затягивать не будем. Не забываем подписываться, ставить лайки. Кто интересуется просто Аргентиной, а кто интересуется потому, что собирается сюда переехать. И таких здесь сейчас очень много. Пока.